Ребята, всем привет и доброго времени. Немножко расскажу вам о печке, о задаваемых вопросах. Включаете печку. Мотор скоростей. Да что ж, мой свет не хочет лежать спокойно. Скорости. Включаете, вот первая он дует, вторая, третья, четвертая. И вы их включаете, а все как бы без изменения. Поток воздуха не усиливается. Вроде бы дует, но не сильно. Что может быть в этом случае? В этом случае у вас может быть вон там, вот под капотом, вот здесь вот под капотом, здесь забор воздуха печки. Он может просто быть забит листвой. Это очень частое явление, если вы не чистите вот это вот пространство, то он забивается листвой, и поток воздуха, соответственно, становится очень слабым. Открываем первым делом здесь, убираем весь мусор, и если поток воздуха не стал лучше, тогда идем в салон вашего автомобиля. Вот он, я взял часть от печки, чтобы вам показать. Она у нас стоит вот здесь, вот в ногах пассажира. Вот она, эта часть в ногах пассажира. Вот таким вот образом печка идет. И у нее вот здесь вот, видите, вот на этой части заслонка, которая закрывает поток воздуха и открывает поток воздуха. Закрыла, открыла. За эту заслонку отвечает вот эта вот крутилочка. То есть вот здесь вот раз, два. Возможно, она у вас там сломана, вот как у меня. У меня она тоже внутри сломана, и она закрывать закрывает, а открывать не открывает. Что можно сделать и как можно это проверить? Вам нужно вот сюда вот вниз залезть. У меня здесь стоит заводская защитка, шумоизоляция, вот она. Вот она. Вот это все, это заводская шумоизоляция. Вот это. Вот ее можно снять. И вы спокойненько доберетесь до этого места. До вот этого рычажка на печке. И вы сможете его прям рукой принудительно открыть, закрыть. И, то есть, вы узнаете, в нем у вас дело или не в нем. Вот, например, вот так вот она закрыта, вот вертикально к вам. Если вы рукой полезете... То есть вот вы рукой будете залазить, или посмотрите, вот так вот он стоит горизонтально, это закрыто. Закрыта заслонка, вот видите, закрыто. Вам его надо повернуть вот так вот в сторону двигателя, поворачивать, и вот в таком положении она открыта. Но стоит заметить такую особенность, что вам надо прислушаться. Вы включаете, где у меня аккумулятор отсоединен. Сейчас подсоединим. Я подсоединил аккумулятор, и смотрите, ребята. Первая скорость. Вот он тихо работает. Вторая скорость, он сильнее работает. Третья скорость еще сильнее работает. И четвертая максимально работает. Если у вас двигатель ваш в печке не меняет, так сказать, силу работы, то вам надо опять же снимать оттуда двигатель и смотреть уже двигатель. А если он у вас вот так вот набирает обороты с каждой скоростью, но не дует, смотрите заслонку, смотрите, получается, забор воздуха. Также вы можете порегулировать вправо-влево, потому что где-то мог попасть мусор в каналы, где-то он мог слететь, поэтому может не дуть. Но в ноги и на лобовое будет дуть, то есть постоянно. Как бы вы ни хотели, как бы вы ни крутили, все эти потоки, они не забьются воздухом, и они будут туда дуть наверх и будут дуть вниз. Вот такие вот дела. Ну что, в принципе, я вам рассказал об основных проблемах, а вы уже смело можете сами залазить и смотреть, что у вас да как. Кстати, вот мотор, когда вы до него долезете, его надо просто прокрутить вот так вот влево или вправо. Я уже не помню, у меня, по-моему, вправо он прокручивался или влево, против часовой стрелки, и он снялся. А по часовой стрелке, по-моему, он затягивается и ставится. Здесь нету никаких ни болтов, ни саморезов, но хотя некоторые люди вкручивают болты, саморезы.
у нас без болтов, без саморезов, никуда, походу, у людей. Поэтому залезли, посмотрели, попробовали, покрутили. Если он не идет, не надо его сильно крутить, чтобы не сломать. Здесь, видите, кто-то докрутился, отломал печку. Вот. Поэтому сильно не крутите, сильно не ломайте. Точно так и вот эту часть, когда будете ее пытаться прокрутить, не отломайте, не сломайте. Просто вот закрыто, вот открыто. Самое главное правило: если не идет, не надо слишком сильно давить, тянуть, чтобы не отломать, ребят. Потом эти запчасти найти очень сложно. И будете вкручивать сюда саморезы, болты, клей, млей, все это фигня. Поэтому лучше лишний раз перепроверьте на наличие саморезов и всякой другой ерунды. Ну что, на этом мне как бы больше нечего сказать по печке. Так что всем добра, всем пока и удачи. Если что, спрашивайте, чем смогу, подскажу, расскажу. Может даже покажу.